Чего повторить? Но в будущем, я думаю, это наложит отпечаток, который отразится не один раз. На этом основании я э, требую запретить гбт представителям проводить публичные акции. Конкретно зачем вы встретили своих детей, за, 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 за занятием чем? Yeah. Вы, и, вы, и как вы можете, пожалуйста, причинно-следственная связь с тем, что вот, то есть вы уверены, да, что они у нас смотрели каких-то картинок, и вы как родители, почему вы позволяете своим детям да, смотреть заходить на определенные сайты? И существует родительский контроль. Знаете, какая такая функция да, в управлении? Вот вы, пожалуйста, можете запретить определенные сайты. Получается, он что, он что вы, же не, вы, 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 вы... Вы не выполняете свои родительские функции на самом деле. Молодой человек. Я слушаю вас. Да, я гей Рината Литвинова. Знаю даже. Мы одеваемся красиво. Люди все как уроды, а мы красиво идем. Но почему мы не можем идти красиво по городу? Нас много. Мы в перьях. Мы ничего не делаем плохого. общение, вы Вау. встретились с своими друзьями, да? Вот проводите то это называют акции, на самом деле вот вы просто встретились, правильно? Там обычная встреча. Как это все происходит? Как вы выглядит? Э, ну, я уже сказала, как выглядит. Вы, вы, да, вы выглядит да, вы а вы перья. <реш> да -да. <реш> мы, мы, саним, Уー, правильно, вы занимаетесь какими-то Я иду. Возле бессарабского рынка ко мне подходит молодой интересный и дает мне бесплатные презервативы на свете плюс э, брошюры, которые пропагандируют открыто однополые отношения. Они во первых, во -первых они оскорбляют мои религиозные чувства. Во-вторых, они могут э, давать... Эти материалы не только мне, а детям несовершеннолетним, это я не думаю, что контролируется. А, В-третьих, они пропагандируют uh, беспорядочный секс. Нет, уважаемые, а это, не а а а а не а это природа, понимаете, что а так же и здесь. А люди вперёд, это миров? что? А, почему? а вы а там не были никогда? Ну, я очень жаль вас я рада за Африканцев, потому что очень мало христиан. О, да, естественно, конечно. Подождите. Я не верю. Если мы его не вперёд, пусть куры бреются, не знаю. Я считаю, что пускай каждый выбирает свой путь, пускай каждый делает то, чего хочет. Не хотите, чтобы ваши дети видели это? Закрывайте их в своей комнате. <с да. А потом они сами уйдут, 18 будут убегать от вас, как я убежала от своей. Да. И, ну, я считаю, что запрещать что-либо это очень тупо. Спасибо. Следующий, присяж. Уважаемые присяжные, я уважаю ваше мнение, и все же я хотела бы призвать вас задуматься. А. Ведь Опомните, даже то, о чем говорил есть, сейчас. Есть, в порядке. природе. Вот подумайте, ладно, религия, да, я сама не религиозный человек, но все же э, природа призывает нас плодиться и размножаться. Не только Господь Бог, ведь все-таки эволюция развивается именно таким образом, что мы должны продолжать свой род. А каким образом будут продолжать свой род эти люди? Уважаемые, а, может, что будет? А если лесбиянки будут дружить? Пока не дебаты, пока мы здесь. которые не уверены в том, привлекут ли они людей противоположного пола. Им проще, мальчики дружить с мальчиками, девочки с девочками и пойти так дальше. И что будет с нами, что будет с людьми. Они а, порядку в суде, пожалуйста, присяжные, что вы решили? А, значит, так как а, были разные мнения даже среди нас, а, как бы мы решили все равно, что а, эти акции никак не могут вредить психологии детей. И не только. Так что а, мы не против того, чтобы подобные акции проводились не только по центру города, но и по всему миру. Мы за. Итак, иск отклонен. Я, я хочу предложить стороне, которая подавала ИС, не оставлять это так все, подготовить апелляцию. Я хочу вам все... Я хочу вам все необходимое юридическое сопровождение и поспособствую тому, чтобы это было запрещено навсегда.